Мы его сейчас будем делать таким вот образом. Это не болевой контроль, хотя почему-то его к ним относят. Это скорее техника опрокидывания. С моей точки зрения, если я техника опрокидывания, главное человека опрокидывать. Больно ему или не больно, не играет особо роль. То есть, главное, чтобы он упал. Это уже, даже если ему не больно, это уже хорошо. Но, конечно, желательно, чтобы он пока падал, ему еще и больно было. По возможности. То есть, есть очень много способов выполнения вот этого приема. За счет выведения из равновесия, за счет причинения острой боли, за счет там кучи-кучи. Сейчас наше упражнение состоит в том, что мы, мы должны научиться первому базовому правильному кола, правильному движению. То есть человек, как правило, никогда не хочет, чтобы его бросили, особенно не хочет, чтобы мы сделали больно. Вот мы должны научиться сейчас взаимодействию правой и левой руки. Большинство людей делают этот прием неправильно. Они его делают только за счет вот этой руки. Вот если я правой держу, делается за счет вот этой руки. Большинство людей. Если я правую руку держу, а левая толкаю то в основном прием делается за счет толкающей руки. Сюда или вот сюда. Делающий. Надо делать его двумя руками. Что бы я ни делал левой рукой, правая рука должна тянуть к себе. Помните, как цуки? Одна рука дергается, вторая наносит сюда. Так и здесь. Чем сильнее я дерну правую руку на себя, тем мощнее у меня получится движение. Моя задача подломить ему кисть, чтобы она стала как можно более согнутой. Чем его кисть здесь лучше запястным суставе сильнее солнце, тем легче мне выполнить прием. Эксперимент очень простой. Сожмите кулак. Поставьте локоть себе вот так на бедро. Сожмите кулак. Теперь надавите вот на вот эту часть руки. И вы увидите, что при, при надавливании кулак начнет раскрываться. Сам по себе. Хотите в этого нет, но кулак начнет раскрываться. То есть очень легко брать ножи и что-то учить в таком положении. Значит, наша задача выполняя прием, самому не особо нахуй потянуть руку на себя. Это и выведение заразится, и надавливание кисти. Сильно. Сильнее. Сильнее. Совсем. То есть, если вы делаете правильно, сила не нужна. Но обратите внимание, что я не использую согнутые руки я делаю только корпусом. Руку на себя, бедро. Фу. И вот можно уже одним пальцем выполнять прием. То есть если вы человека выведете в финальную фазу, то есть крайне нижней положение, то даже одним пальцем можно воздействовать. Воздействие проводится либо на сухожилие, которое расположено вдоль лучевой кости, либо на сухожилие, которое расположено вдоль локтевой кости. Либо это будет вот так, воздействие сюда, либо при скручивании это будет вот так, воздействие в сторону медицины. Но сейчас у нас вот, задача друг не так. Один из вас сильно напрягает руку, держит, не, не нужно выгибать, просто напрягает. А второй учится держать вот так. Просто выдержать. Несколько раз, направо и налево. Отжимаем.